Газы! Надеть противогаз за 11 секунд, ответить на каверзные вопросы членов штаба руководства по гражданской обороне и не только предстояло сотрудникам сибайских электросетей, которые в течение 2 дней прошли серьезную проверку знаний, прочности, ловкости и быстроты реакции. Ведь от чрезвычайных ситуаций никто не застрахован. К тому же в экстренных случаях зачастую бывает так, что нужно надежно обеспечить население электричеством. Масштабные учения на предприятии проходят 1 раз в 2-3 года. Персонал к ним готовится заранее. Подготовка персонала к чрезвычайным ситуациям у нас происходит, можно сказать, ежедневно. Ежедневно это происходит как учение по гражданской обороне силами нашего предприятия, то есть специалистам по ГОЧС, так и как руководство нашего предприятия, как специалисты мы обучаемся в учебных центрах Республики Башкортостан, то есть в Уфе. После этого у нас оборудованы учебные классы и пособиями, и материалами, с помощью которых мы обучаем свой персонал. Члены штаба, прибывшие из главного предприятия «Башкирэнерго», проверили готовность сотрудников к ликвидации чрезвычайных ситуаций. Всего здесь 5 формирований. В каждом из них специалисты электрических сетей, совмещающие свои должностные обязанности с делом подготовки к гражданской обороне. Создалась санпост у нас, наверное, с основания. Я с санпосту 2003 года, как пришла на само предприятие. Мы, в принципе, все время завоевывали призовые места. Последний раз мы завоевали 2-е место по городу. Люди в наши звена, допустим, мы обслуживаем вторичные цепи, устройство релейной защиты. При выезде на подстанцию, если где-то произошло какая-то авария, так скажем, мы должны будем выяснить причину аварии и устранить, то есть восстановить надежное электроснабжение потребителей. В чрезвычайных ситуациях важную роль играет и техника. Члены штаба осмотрели автопарк сибайских электрических сетей. На случай ЧП здесь есть автомобильный кран, экскаватор-погрузчик, автогидроподъемник. В ночное время суток для проведения работ используется световая башня. Далее, согласно замыслу тактических учений, в диспетчерской произошло возгорание. После сигнала тревоги весь персонал был эвакуирован. Вызваны службы экстренного реагирования. На место происшествия прибыли 2 единицы техники пожарной службы, спасатели, скорая помощь, газовики. Среди персонала есть и пострадавшие. У одного из них отравление угарным газом и ожоги. Санитарный пост реагировал и действовал так, будто все происходило в реальности. В целом сработали неплохо. Вот сегодня у нас учения начались, теоретическая часть прошла, составляющую, мы отработали. Руководители доложили о состоянии дел на порученных участках работы. Сейчас уже перешли в практическую плоскость и посмотрели действия санитарного поста, поста радиационно-химического наблюдения, противопожарного звена. По действиям на практике отработали вопрос возникновения пожара в производственном помещении. Луиза Мустафина, Радмир Исенгулов, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ.